представлюсь, меня зовут Зелдин Бугульноза, я являюсь руководителем молодежного актива Узбекской НК города Москвы. Я сейчас представлю своего помощника, который вам расскажет немного о легенде наших народных костюмов. Мурат. Добрый вечер. Вы сейчас увидели видео, где множество костюмов, которые брали истоки еще более 500 лет тому назад. Костюм выполнен из хонатласа. Хонатлас – это тонкий шелк. Мастерство изготовления этих костюмов передавалось из поколения в поколение. Когда в Узбекистане проходил шелковый путь, китайские мастера передали свое искусство узбекскому народу. Раньше город назывался Саккан, а сейчас он называется Самарканд. В Самарканде изготавливают костюмы из хонатласа. Легенда гласит о том, что был правитель, хан, который сидел на своем престоле и думал, как же развивать свое государство, чтобы оно цвело и пахло. И тогда он собрал всех мастеров и говорит: создай мне это, создай мне то, и так далее, гончаров. И вдруг он увидел красивую девушку и решил ее забрать себе в гарем. И сказал своим прислужникам: приведите мне ее в мой гарем. Но она не согласилась, ведь у нее был муж. Он сказал: мне все равно, позовите мужа. Тогда в дворец ему привели мужа. А муж был портным. И он спросил: это твоя невеста? Он сказал: да, моя. Тогда она будет моей. Он говорит: нет, она моя. И у них возник конфликт. Этот конфликт превратился в спор. И после этого спора уже, естественно, хан, он сказал: тогда сделай то, что меня удивит. И я не буду хотеть брать твою жену в свои жены. Мастер ушел и сидел возле арыка. Арык — это такая, знаете, вырытая яма, и там вода. Он сидел всю ночь, долго думал, что же сделать. Смотрел на воду, смотрел на небо, и луна светила ярко. И тогда он решил попробовать вспомнить истоки, которые рассказывал ему его дед, которое мастерство передавалось от китайских мастеров. И стал он вышивать хонатлас свои штаны. Потом он задумался и вышел красивую рубаху из хонатласа. И примерял это на свою любимую. Когда он до конца довел это дело, посмотрел своей любимой в глаза и сказал: ты будешь всегда со мной, и я тебя никогда не отпущу. И в этот момент она настолько улыбнулась и радовалась. И тогда он добавил блестки в костюм за счет ее улыбки. И на следующий день уже показали это творение правителю. Он увидел и удивился, и спросил: как же ты это сотворил? Тогда он долго смотрел на правителя и сказал: только любовь, только добро, счастье, верность, забота о близких может помочь человеку сотворить такое. И тогда правитель его отпустил. В принципе, все как бы. Спасибо. Спасибо. Следующими у нас на очереди татары. Добрый день, меня зовут Равиль. Сегодня я вам расскажу про татарские народные костюмы. Татарский костюм представляет собой уникальную систему народного художественного творчества, включавшую в себя изготовление тканей сложных и богато орнаментированных головных уборов, производство различных видов обуви, высокохудожественных ювелирных украшений. Все элементы системы выступали согласованно, сочетаясь друг с другом по форме, цвету материала, изготовлению, образуя единый стилевой ансамбль. Основополагающие элементы народной одежды издавна были общими для всех групп татар.
Общим признаком национальных форм татарской одежды является монументальность. И мужчины, и женщины носили длинные, широкие, туникообразного покроя рубахи и длинную со сплошным ростовом распашную верхнюю одежду. Нижним головным убором мусульманина являлась четырехклинная полусферической формы тюбетейка. При выходе из дома в холодное время года мужчина поверх тюбетеек, а женщины поверх покрывал надевали полусферическую меховую или стеганую с меховым околышем шапку. Повсеместно бытовали мужские матерчатые кушаки и традиционная кожаная обувь, ячейки и башмаки с мягкой и жесткой подошвой. Рабочие обуви на себе были лапти, чобота. Их носили с суконными или вязаными чулками белого цвета. В середине 19 века у татар еще преобладала традиционная одежда. Об этом говорят музейные коллекции, литературные и архивные сведения, материалы и этнографические экспедиции. Продолжали бытовать многочисленные этнотерриториальные, этноконфессиональные, а внутри них возрастные, социальные и другие комплексы костюма. Большую роль в формировании этнотерриториальных комплексов народной одежды играла территориальная разбросанность татар, обусловленная сложной историей народа в целом. Так, территориально удаленность Мишарей, Оксус-Турского междуречия, Касимских, Астраханских, Сибирских и других групп татар от татар казанских способствовала формированию у них одновременно с общеэтническими и местных особенностей костюма. Это преимущественно касалось одежды женщин, что объясняет их более замкнутым образом жизни и большей приверженностью к традиционным морально-этническим нормам. Основу мужского и женского традиционного костюма составляют рубаха, кыльмяк и штаны, сшитые из сравнительно легких тканей. Вплоть до середины XIX века древняя туникообразная рубаха была общераспространенной. У татар, особенно казанских, преобладала рубаха с воротником-стойкой. Среди крящин некоторые распространения получила рубаха с боковым грудным разрезом. В отличие от русской крестоворотки, разрез делался на правой стороне груди. От туникообразных рубах соседних народов, русских, мари, удмуртов, татарская рубаха отличалась длиной и шириной. Она шилась очень свободной, длиной до колен, широкими и длинными рукавами и никогда не подпоясывалась. Во второй половине XIX века в обиход как мужчин, так и женщин входят рубахи современного покроя из фабричной материи со скошенными плечами и круглыми проймами, обычно с отложенным воротником. В начале XX века рубахи такого покроя преобладали на всей территории проживания татар. Весьма примечательной принадлежностью одежды в конце 19-го, начало 20 века являлась передники алчупряк, узорчатые, домотанные или расшитые полихромным, нередко ковровым тамбуром, передники мусульманки носили поверх рубахи, а молодые крещенки надевали их с верхней одеждой. У мужчин неорнаментированные передники чаще подавали в комплекте рабочей одежды. Мужские головные уборы делятся на домашние, нижние, и выходные, верхние. К нижним относится тюбетейка, представляющая собой небольшую, надевая на макушку шапочку, поверх которой надевали всевозможные матерчатые и меховые шапки, берег, войлочные шляпы, ритуальные уборы, чалма. Яркие вышитые тюбетейки предназначались молодежи, а более скромные старикам. Более поздний тип калябуш с плоским верхом и твердым околышем первоначально получил распространение у городских казанских татар, вероятно, под влиянием турецко-исламских традиций.
уборах, особенно раннего периода, четко уславливается возрастная дифференциация. Девичьи уборы имели шапкообразную или колпакообразную форму, после полагались на спине и оставались открытыми или прикрывались специальным украшением. Традиционные женские головные уборы наиболее яркий самобытный элемент, который лежит в основе выделения этнотерриториальных вариантов костюма. Самый знаменитый из них колфак. В периоды разных стилевых направлений моды он принимал самые разнообразные формы и размеры. По сути, колпак выполнял роль волосника, поэтому нередко надевался в комплекте с покрывалом. Основной головной убор пожилой казанской татарки представлял собой покрывалообразную косынку в трупяке. Наиболее ранними из них были характерны для некоторых групп окских служских мишарей. Шапочки с открытым верхом тайга и шапочки с закрытым верхом такия тупые. Особый интерес представляют старинные мешапки. Это каркасная шапочка на твердой основе, такия берег, которая имела вид высокого конуса, покрытого шелком материи, ушитого злочными рублевками. Она бытовала у казанских татар, мишарей и крещенных. Общими для всех групп мишарей Оксфордского междуречия являлось обязательное присутствие женской одежды тастарного комплекса головного убора. Тастар — полотенцеобразное, обычно белое головное покрывало, окаймленное красной домотанной тесьмой, имеющее богато орнаментированные пришитые концы. Поверх тастара надевали монетную шапочку и кашпал. Одна специфический элемент женского головного убора соответственно являлся так называемая старава. Из верхней обуви наиболее распространенной была кожаная, лыковая и эля. Кожаная обувь широко продавала в городе избыточной части сельчан и духовенства. Высокие сапожки из мягкой кожи с мягкой же подошвой и чипой изготавливались из юбки хромой сатьяны. Однотонные черные чеки носили главным образом мужчины. Носили их и женщины, только у них сапожки были покороче без отворотов. Мозаичная обувь, безусловно, составляет этноспецифику именно татарской обуви. Из низкой кожаной обуви более обыденной и повседневно были калоши, выходная обувь считалась туфли, башмак. У женщин подавали пилочки и редко с каблуком. Лыковая обувь, особенно ласки чебота, представляла татар рабочую обувь, как наиболее легкую и удобную при полевых работах. Преобладали лапти с личиком прямого и подошвой косого плетения. Зимой повсеместно носили валенки, особенно удмуртские валенки. Среди украшений известны как мужские, так и женские. У мужчин в высшем сословии давали драгоценные перстни, печатки и пряжки для поясов. Ассортимент женских украшений был значительно шире. Среди головных украшений, пожалуй, самое широкое распространение у всех возрастных и социальных групп женщин имели накосники. Одним из наиболее архаичных и в то же время устойчиво сохраняющихся элементов в костюме татар являются серьги. Миндалевидные серьги с подвесками алка представляют собой этноспецифический элемент костюма казахских татар, хотя бытовали они практически повсеместно. Шейно-нагрудные украшения татарок – это прежде всего матерчатые нагрудники, отличающиеся по форме декоративным убранством. Так у казанских татар преобладали нагрудники украшенные
заметным и вредным накладным лягами кузбасских мишарей крещено-сибирских татар, чешуеобразные, расшитые монетами. Другим специфическим нагрудным украшением обычной самодельной основы была перевесь. У мусульманок перевесь была обычно снабжена специальным карманцем, куда прятали охранные тексты из Корана. Особенно эффектным и оригинальным шейным нагрудным украшением казанских татар, которое в 19 веке имело распространение в других групп этноса, была воротниковая застежка с подвесом, лекал челберга. Украшение рук, браслеты, перстни, кольца – обязательный в прошлом атрибут костюма татарки. Они имеют глубокие корни в летном множестве народа, начиная во время Волжской Булгарии и Золотой Орды. Экономических и культурных связей между татарами отдельных регионов России неизбежным явилось нарушение сравнительно устойчивой ранее локальных комплексов народной одежды. Традиционная одежда казанских татар, особенно в районах Казани и Казани, является основой формирования изменение стиля сказалось на основных элементах костюма. Покрой нижней и верхней одежды головных уборов. Рубаха перестала быть уникатом. В условиях города женское платье часто шилось на слегка завышенной линии талии со шлеймом, со специфической драпировкой по месту обшивания рук и соединения основы с подолом. Она часто надевалась короткими безрукавным камзольчиком из той же ткани, сильно расклешенными полами. Головной убор представлял собой небольшой колпак на голову, орнаментированный жемчугом, бисером, чаще выполняющий роль своеобразного декоративного элемента прически женщины. Сегодня в повсеместном быту встречаются лишь отдельные элементы традиционного костюма, мужские тюбетейки и способы повязывания женского головного платка по-татарски, распуск и накровку. Европеизированный в целом, но с элементами традиционного покроя и расцветки женской рубахи, традиционной кожаной обуви, в том числе для узора. Спасибо. Спасибо большое. Почему меня спешили? Все выступали в свое время, я тоже выступил. Спасибо. Спасибо большое еще раз. Встречаем презентацию «Национальный костюм киргизов». Наши братья и сестры киргизы готовятся к презентации. Позвольте объявить результаты второго тура. Итак, команда Туганай, команда Головоломки и команда Туран-Туран заработали во втором туре по 1 баллу. Команда, аплодисменты.
Микс, команда Берлик и команда Тотмак заработали по 2 балла в этом туре. Команды Народный Сумбур и команда Алтын Берлик наверняка себя покажут в 3-м туре. Удачи, ребята! Прошу секунданта подойти. К сожалению, сегодня вы не увидите презентации киргизов. И еще чуть-чуть вы не увидите, уважаемое жюри, потому что команды продолжают. Ребята, займите, пожалуйста, свои места и давайте приступим к 3-му туру, да? Или мы ждем презентацию еще чуть-чуть? Прежде мы хотели бы пригласить на сцену последнего башкира для презентации. Встречаем башкиров. Добрый вечер, друзья, как настроение? Я думаю, вы немного утомились, но мы не будем вас долго держать и представим для вас современный стилизованный костюм башкирки. Я думаю, многие из вас знакомы с традиционным башкирским костюмом, а для вас сегодня костюм современной башкирки. Сшит нашими девчонками, которые обучаются в школе модели и дизайна, и они шьют для себя вечерние платья, костюмы и с элементами с национальной атрибутикой. Как вы все знаете, основным элементом башкирского национального костюма являются монеты. По-башкирски они называются сулпулар. Сулпулар вот монеты, они были либо серебряные, либо золотые, и при ходьбе они издавали характерный звук, то есть звон монет, и по преданию, по легенде, этот звук монет как раз таки отпугивает злых духов, дивов и охраняет нашу прекрасную башкирку. И просто хотелось бы добавить по названию. У нас получается снизу рубаха, а сверху называется это камзол. Бывает камзол с длинным рукавом и камзол с коротким рукавом. Также у нас есть еще один элемент, называется крышильдары. К сожалению, сегодня мы его не можем представить, но он также делается с помощью монет, получается, так вот монетами вышивают, и это помогает девушке незамужней защитить себя от чужого взгляда. Спасибо большое, друзья. Спасибо. А сейчас мы встречаем нагайцев. Она что, проходя мимо меня, отвечает меня? Да? Она, проходя рядом, а мимо меня осветляет. Так вот. Осветляет. Привет, Олимпийский! Музыку! Итак, вкратце хочу сказать, где в данный момент проживают нагайцы. Это
Субъекты Российской Федерации — это Республика Дагестан, Чеченская Республика, Карачаево-Черкесская Республика, Ставропольский край, Астраханская область, также Республика Крым. Также проживают нагайцы в Турции, Румынии, Норвегии, Австрии и так далее. Национальная одежда — это богатое историческое и этнокультурное наследие нагайского народа. Она отличалась неповторимой самобытностью и красотой. И в основе национального костюма это содержатся элементы одежды древних кочевников. Многие его черты сложились в эпоху саков, сарматов, гуннов, асов, кипчаков. Нагайское орнаментальное искусство напрямую восходит к образцам, найденным в курганах сакского, сарматского, гунского, а также золотынского времени. Так как нагаи, будучи степняками, большую часть времени проводили на коне, одежда отражала особенности кочевого образа жизни. Так сапоги имели высокие голенища, штаны были широкого кроя для удобства верховой езды, капталы и щеткины были с открытой грудью. Различные виды головных уборов учитывали климатические особенности летнего и зимнего времени года. В изготовлении лучших образцов национальной одежды нугаев используются высококачественные материалы из стран Востока и Запада. Действующий в течение столетий торговый шелковый путь проходил через все регионы проживания средневековых нагайцев. Это Бахчисарай, Сарай-Бату, Сарай-Берке, Хаджи-Тархан, Сарайчик. Так археологические находки 14-16 века на территории исторического расселения нагайского народа позволяют говорить о тканях, коже, костяных и металлических элементов одежды из Китая, Индии, Персии, Египта. Итак, мы начнем наше изучение с мужского костюма. На слайде вот мы видим, что нательная рубаха называется по-нагайски щикюли. Рубаха доходила до колен, заправлялась шаровары и иногда носилась на выпуск. Штаны вот представлено на буджакском нагайце слева. Это они были широким шагом, по-нагайски называется истан. На рубаху надевали куртку-безрукавку. Она использовалась во время работы по хозяйству. Летней верхней одеждой у мужчин служил каптал. У некоторых народов нагайский каптал получил название бишмет. Принадлежностью легкого верхнего мужского костюма нугаев был шепкен. Верхнюю мужскую одежду дополняла длинная бурка. Бурка защищала от дождя, снега, холода. А вот как очевидец описывал наряд князя мангыртовских нагаев Мурза Измайла Алиева. На нем была из коричневого сукна шапочка с соболиным околышем, черный шелковый галстук, матерчатый бишмет. Пояса важным атрибутом верхней мужской одежды являлся поясной ремень билбау. Он был узким, с металлической пряжкой, ременными подвесками, с металлическими пластинками, гравированными черным чернью и золотом. Археологические раскопки в регионах расселения средневековых нагаев обнаружили богатейшие образцы золотых и серебряных наборных ремней билбау. Изготовленные из благородных металлов наборные бляшки, украшены замфорным и растительным орнаментом, изображением там. Так, на слайде 8 мы видим следующий слайд, прошу, Дарина. Так, это представлены шапки. Шапки, так сказать, для сна ядборг, обрядовая шапка, адетлиборг, шапка-ушапка, куламборг и так далее. Мы видим вот на фотографии, это молодая семья, это кубанские нагайцы в традиционной нагайской одежде. Также нагайцы носили обувь, как ни странно. И самой распространенной обувью широких слоев населения был гатырык. Они шились из кожи и так далее. Также, можно следующий слайд, Дарина. Также нагайцы носили оружие. Это лук, яу-вау, стрелы, ок, меч, хлыш, боевой топор, болта. Ну, все вот названия представлены на слайде. Не буду их перечислять. Идем дальше.
Теперь доходим до девушек, до женского костюма. Итак, обширная география расселения нугаев от Иршада до Дулая стала причиной бытования различных региональных особенностей в женской одежде. Различия стали проявляться со времени распада Золотой Орды, когда нагаи оказались разбросаны на территории нескольких государств. Это Крымского, Астраханского, Ногайской Орды. Эти различия особенно усилились во второй половине XIX века. Итак, верхняя одежда, это они носили штаны, по своему покрою были аналогичны мужским. Штаны доходили до щиколоток, где они суживались. Поверх штанов они носили туникообразную рубаху, кёйлек, нательную рубашку, ишки кёйлек. Шилась без стоячего воротника, полы не доходили до колен. На платье рубаху надевали короткий шелковый кафтан. Его шили в талию, и он плотно облегал фигуру, чтобы было удобнее работать. Зыбын часто шили без рукавов. Другой верхней одежде было длинное распашное платье, шиба. Еще одной верхней одеждой был женский каптал. Добротный женский каптал имеет на груди 10 узорчатых призматичных серебряных узоров. Ананев говорил, что ногайские женщины никогда не ходили с открытой головой. И традиционные женские головные уборы, они разнообразны. Изящен был девичий головной убор. Он подразделялся на уборы. Тапкия – это шапочка из плотной ткани, хандысбор, окабор, крымбор и яулук. Вот представлена эта кукла, ногайская кукла в яулуке, и представлены кубанские тоже нагайцы, тоже вот с нагайским платком. Итак, женская обувь. Основным материалом для изготовления женской обуви служила шерсть и кожа. Из войлока делали узорные чулки. Другим видом обуви являлись чулки типа шурап. Они были рабочими и праздничными. Первые без пяток, чтобы медленно изнашивались, и материалом на них служила грубая кожа. Летом носили различные чувяки. Существовала обувь типа башмак, басмак, красные или черные башмаки с прочными подборами, которые надевали на сапоги. Существовала также обувь типа сандалий с двумя деревянными подставками, обшитыми кожей. Так, украшения. Накладные украшения на костюме и позабас костюме, шашбаус, серьги, кулакшин и накостники. Вот представлено слева это нагрудник карагашской нагайки, посередине это карагавайи, справа это тоже карагашская нагайка. Так. И все. Давай дальше покажем быстренько разных нагайцев. Это вот кара-нагайцы и тисанские нагайцы. Кара-нагайцы проживают в республике Дагестан, и тисанские проживают в Ставропольском крае, в Чеченской республике. Буджакские нагайцы проживают, ну сейчас они уже откочевали в Крым в то время, но многие проживают в Румынии. Кубанские нагайцы это КЧР, Карачаево-Черкесская республика, Крым-Новая это республика Крым, и Карагаш-Нагайцы это Астраханская область. Салон, спасибо. Спасибо. А у нас третий тур. Уважаемые ведущие, позвольте буквально полминуты. Здесь перед презентацией нагайского костюма возник спор. Вот несколько очень горячих тюрков подошли и стали, так сказать, спрашивать, почему мы дали 0 вместо того, чтобы дать 0,5 или вообще 1 балл. И у нас есть ответ, собственно, наш ответ озвучит Николай Белов. В 2011 году в Саудовской Аравии было объявлено, что со следующих выборов, которые состоятся в 2015, они уже состоялись, женщины получат избирательное право. И в прошлом году, значит, 900 женщин, по-моему, баллотировались в муниципальные округа, имели право голоса. Но другое дело, что они агитировали
фотографировать могли только из-за ширмы, по-моему, насколько я помню. То есть избирательный право. И позвольте, ребята, вы проводили параллели между Глухарем и Тетеревым. Глухарь и Тетерев, во-первых, они в единственном числе идут, да? То есть речь не шла об отряде каких-то птичек, о каком-то роде птичек или и так далее. То есть это тождественные понятия, разница была только в том, как их назвали. Теперь, что касается права, одного права, да? То есть избирательное право и права женщин. Права женщин в европейских странах декларируют права женщин, и они как бы намного шире, чем те права женщин, которые в Саудовской Аравии. Поэтому отождествлять эти ответы, ну, скажем так, даже в численном количестве мы можем, наверное, посчитать и сказать, там, допустим, что это 0,1 или 0,1 вопрос. Но, наверное, не будем вдаваться в такие вещи. Поэтому это никак не 1 балл и даже не 0,5 балла. Спасибо. Спасибо, уважаемые жюри. У нас третий тур. Национальные костюмы тюркских народов. Этот тур у нас тематический. Все 5 вопросов будут так или иначе связаны с народами, которые сегодня были представлены. И перед стартом мы хотим от лица всего оргкомитета «Игорь Что, где и когда» сказать спасибо всем народам, которые присылали свои вопросы, и всем тем, кто им помогал в этом. Аплодисменты вам! Третий тур и первый вопрос от татар. А у нас видеовопрос от сибирских татар. Просим все внимание на экран. Я Рамазанова Ильнара Халитовна с Тюменской области, деревня Татухан. Для вас приготовила вопрос об элементе татарского национального костюма сибирских татар. Как вы понимаете слово «сарауз»? Еще раз. Здравствуйте, дорогие друзья! Я Рамазанова Ильнара Халитовна с Тюменской области, деревня Татухан. Для вас приготовила вопрос об элементе татарского национального костюма сибирских татар. Как вы понимаете слово «сарауз»? Время пошло, знатоки. Жюри поступило. Небольшое уточнение для того, чтобы ребятам было легче, да? Немного легче. Имеется в виду, у нас вообще сегодня тема «Национальная одежда». Подразумевается элемент национальной одежды.
Итак, собираем листочки. Есть ли интересное приложение? Какой ответ? У нас есть такое приложение с рынок желтый, может быть, это именно вышивка золотыми нитками, как золотая вышивка по одежде. Спасибо. Есть ли еще? Это женский головной убор, вышитый золотыми нитками. Если бы вы его слушали, вы бы знали. Я уверен, он не может ошибаться. Правильный ответ на экране. Наклонная повязка сибирских татар, вышитая золотыми нитями. Это комплект сибирского татарского национального костюма. В народе считалось, что именно в день свадьбы наклонную повязку надевала невеста мама, желая для своей дочери счастливую супружескую жизнь. И надела шаль. До новых встреч! Никто не ответил, да? Нет. Третий тур и второй вопрос от Якутов. Внимание, вопрос. Назовите предмет якутской одежды, который имеет не только одинаковое наименование с травой и жемой, но и чем-то похож на нее. Внимание, повтор. Назовите предмет якутской одежды, который имеет не только одинаковое наименование с травой и жмой, но и с чем-то похож на нее. Обратите внимание на экран. Сдаем ответы. Команда, есть варианты? Слушай, передайте микрофон. Есть желающие?
так как все молчат, мы написали, что это сережки, потому что, ну, похоже же, да, если перевернуть вот так. Желтый конец и зеленый вот это вот. Если еще кто-нибудь. Слышу, все хотят ответ. Ну, я думаю, это многолюдное украшение национальное. И на голову одевать, это называется бастына. И там у нас состоит из таких вот как монеток, которые похожи на пижму. Спасибо. И правильный ответ – Тимет, пуговицы. Продолжим. Третий тур и третий вопрос от киргизов. Киргизские женщины на тюбетейке носят сайма. Дополнительный узор в виде кистевого шарика или кисти. Вопрос. Как по этому головному убору отличить незамужнюю девушку от замужней? Киргизские женщины на тюбетейке носят сайма. Дополнительный узор в виде кистевого шарика или кисти. Вопрос. Как по этому головному убору отличить незамужнюю девушку от замужней? Сдаем листочки. Давайте послушаем варианты ответов команд. Слушай. Команда Туран-Туран, мы считаем, что если у девушки есть кисточка на головном уборе, то она замужняя. А если нет, то замужняя. Еще мнение? Мы считаем, что есть кисточка у девочки, не замужняя. А если шапочка плоская, ну без кисточки, то девушка замужняя. Как она будет чувашка. Я вас понял. Спасибо. Если кто еще хочет свое мнение. Просто в вопросе прозвучало дополнительный узор, а не
отдельной штучкой, поэтому мы решили, может быть, 2 штучки носили не замужние, 2 узора кисти, а 1 это носила замужняя. Спасибо. Положение, что может быть положение кисточки. То есть, если незамужняя девушка, то кисточка сверху, там остроконечно стоит. А если замужняя, то это просто свободно висит сбоку. Итак, все ли сказали все, что хотели сказать? Больше мнений нет. Все были приближенно почти правы. Итак, ответ. Незамужние девушки и девочки носят сайма на левой стороне, а замужние на правой стороне бигудей. Третий тур и 4-й вопрос от Чувашии. Так, внимание, вопрос. Один из обязательных элементов одежды кусувара-булгар имел важное смысловое и магическое значение. Он горизонтально очерчивал тело и защищал человека от агрессивной внешней среды. С точки зрения космогонии представлял собой уровень Земли, то есть средний мир. Все, что выше или ниже него, ассоциировалось с верхним или нижними мирами. Данный элемент одежды являлся магическим кольцом, защищающим человека и горизонтальной осью мироздания. Поэтому у Сувара-Булгар не было принято ходить без данного элемента одежды. Вопрос. О каком элементе одежды идет речь? Внимание, вопрос. Один из обязательных элементов одежды у Сувара-Булгар имел важное смысловое и магическое значение. Он горизонтально очерчивал тело, защищал человека от агрессивной внешней среды. Точка зрения космогонии представлял собой уровень Земли, то есть средний мир. Все, что выше или ниже него, ассоциировалось с верхними и нижними мирами. Данный элемент одежды являлся магическим кольцом, защищающим человека и горизонтальной осью мироздания. Поэтому у Сувара-Булгар не было принято ходить без данного элемента одежды. Вопрос. О каком элементе одежды идет речь? Даем ответы. Команды, есть варианты ответов?
Дайте микрофон. Это пояс, элемент одежды или пищехи, чего в языке. Есть ли еще мнение? У нас такое же мнение, но, к сожалению, вот как по-чувашски мы не знаем, по-русски пояс. Хорошо. Команда народный сумбур. Пояс тоже ответ. Команда Акул Токма посчитали, что пояс на данный момент наиболее распространенный этой повязки это пояс, а раньше это был кушак. Ну, то есть мы указали это. Команда Туран-Туран, мы считаем, что это опять-таки пояс, но я считаю, что другое название масмак. Спасибо. Ну что, объявляем правильный ответ? Или есть желающие? Ответ – пояс. Итак, третий тур и пятый вопрос от Карачаева-Балкарца. У карачаево-балкарского праздничного женского костюма рукава ниже локтя переходили в лопасти, закругленные по нижнему краю. Эта деталь костюма олицетворяла свободу девушки. После свадьбы платье с такими рукавами уже не носили. Скажите, как в переводе на русский язык звучало название этого элемента одежды? Еще раз вопрос. У карачаево-балкарского праздничного женского костюма рукава ниже локтя переходили в лопасти, закругленные по нижнему краю. Эта деталь костюма олицетворяла свободу девушки. После свадьбы платье с такими рукавами уже не носили. Скажите, как в переводе на русский звучало название этого элемента одежды? Сдаем ответы. Кто-нибудь может поделиться своим мнением? Сейчас послушаем. Команда Тюнг Микс. Мы считаем, что это очень похоже на крылья, и после того, как девушка выходила замуж, она остепенилась, и как бы обрезали эти крылья. Мы написали крыло. Можно? Я вас понял. Команда Туран.
машина, да? А у нас слово крыло это канат, то есть, ну, как-то созвучно, и мы решили, что это крылья. Вот. Потому что я не знаю, какие вещи носят у нас девушки. Простите, пожалуйста. Все. Команда Акутопма. В карачаево-балкарцев есть такое выражение в народе «Ананкестеле», когда девушка выходит замуж, буквально отрезают вот эти рукава длинные, и считается, что птичка стала невольная. Поэтому так и называется премия. В переводе на русском это как трава. Я думаю, мало чего добавить к словам ислама. Да, и мне назывались, конечно, канат, и вот все, ответ крылья. Крылья, да, канат. Да. Все хотят услышать ответ? Итак, ответ – крылья. Крылья. Друзья, это был последний вопрос третьего тура. Мы вновь просим наше жюри подвести промежуточные итоги. А пока наше жюри посчитывает баллы, на сцену мы приглашаем Анну Салмину с презентацией национальной истории красоты. Извиняемся. Музыкальная группа «Сафра». Уважаемые сидящие за шестым столом, кто-то из вас обронил 500 рублей. Взятка. Нет, деньги лежали у шестого стола, так что... Это ваши? Слава, не ожидаю.
Большое спасибо. А сейчас я хочу пригласить на сцену помощника руководителя узбекского НК по городу Москвы по работе с молодежью Мурата. Здравствуйте еще раз, дамы и господа. Надеюсь, немного попробую взбодрить вас. Давайте взбодримся, да, стряхнемся. В первую очередь хотелось бы выразить слова благодарности организаторам столь чудесного мероприятия. Надеюсь, мы здесь не в последний раз. И именно это мероприятие собрало всю молодежь, поколение старшее, да, тюркских народов, которые проживают на территории Москвы, Подмосковья. Думаю, что мы стали немного сплоченнее и будем в дальнейшем помогать, сотрудничать и проводить диалоги друг с другом. А сейчас я бы хотел вам прочитать маленький экспромт, который я написал, пока я сидел, слушал, общался со всеми. Здравствуй. Здравствуй. Остановился и смотрю, как в мире много тайн, а мир такой хрупкий. Слышишь? Мир такой хрупкий, мы такие разные. Закрыв глаза на минуту, можно представить, наверное, солнце над небом. Кто скажет мне, в мире этом бытуют мнения и легенды о том, что тот крещенный, тот мусульманин, тот говорит, что Иуда жив, он придет и будет Богом Всевышним. Другой говорит, пророк Мухаммед един, приведет он к путю светлому. А
А мы же, кто мы? Кто мы? Скажите мне, закрыв глаза на минуту, скорее всего, быть может, в этот час мы все поймем, что мы должны идти, неважно, где бы мы ни были, с кем бы мы ни находились, вместе. Ведь только объединенность, сплоченность нашего тюркского народа поможет нам показать наши тюркские народности, которые проживают на территории Москвы, с хорошей, светлой стороны, чтобы нас, тюркские народности, не очерняли на территории Российской Федерации. Так что как-то вот так вот вкратце. Спасибо за мероприятие и всем хорошего настроения и всего доброго, конечно. А мы приглашаем на сцену члена оргкомитета. Сначала мы хотим передать слово моему уважаемому жюри. Уважаемые игроки, уважаемые зрители, а мы, так сказать, не можем подвести итоги вследствие определенной причины. Три команды набрали одинаковое количество баллов, поэтому, как говорилось в знаменитом сериале «Ваш Штирлиц, я попрошу остаться», мы просим остаться в качестве быть готовыми к игре следующие команды. Итак, команда Берлик, команда Туран-Туран и команда Акыл-Токмак. Между этими тремя командами проводится дополнительный тур. Уважаемые ведущие, у вас есть 3 дополнительных вопроса. Пожалуйста, проведите дополнительный тур. Результаты будут оглашены после дополнительного тура. Смотрим на итоги. Будет. В конце концов, я вас уверяю, итоги будут очень неожиданными, поэтому просим всех сохранять спокойствие и свои места за игровыми столами. Пожалуйста, проявите уважение к вашим соперникам, оппонентам, и давайте досидим эти 10-15 минут. Итак, вопрос. Как назывались женские входные туфли? Вопрос от Гюзель Хуснетдиновой, журналиста, певицы. У нас нет таких. Давайте я возьму на себя эту роль. Итак, в средневековой русской летописи отмечалось, что сувары-болгары носили кожаную обувь, а не лапти. Кроме обычных сапог, сувары-болгарскими мастерами изготавливались искусно выделанная и орнаментированная символиками кожаная обувь, охраняющая его владельца. Название кожи было известно во многих странах. Схожее название имеет итальянская компания, производящая предметы роскоши и владеющая отелями класса люкс. Вопрос. Назовите название данной кожи. Повторяю. В средневековой русской летописи отмечалось, что сувары-болгары носили кожаную обувь, а не лапти. Кроме обычных сапог, сувары-болгарскими мастерами изготавливались искусно выделанная и орнаментированная символиками кожаная обувь, охраняющая его владельца. Название кожи было известно во многих странах. Схожее название имеет итальянская компания, производящая предметы роскоши и владеющая отелями класса люкс. Вопрос. Назовите название данной кожи. Время пошло.
Всего или будет обрызка? Ну вот упал. Это обрез. Так все будет, да? Все 3 часа будет. На каком канале? YouTube. Ну да, я понял. Итак, средневековая русская летопись отмечалась, что сувара-булгары носили кожаную обувь, а не лапти. Кроме обычных сапог, сувара-булгарскими мастерами изготавливалась искусно выделанная и орнаментированная символиками кожаная обувь, охраняющая его владельца. Название кожи было известно во многих странах. Схожее название имеет итальянская компания, производящая предметы роскоши и владеющая отелями класса люкс. Назовите название данной кожи. Ребята, булгары. Булгари. Правильный ответ — Булгари. Итак, второй вопрос. В некоторых ситуациях азербайджанцы говорят: ярко светится радуга, а с земли с очарованием смотрят тысячи людей. А мы в таких случаях чаще всего употребляем другую фразу, состоящую из 7 слов. Что это за фраза? Итак, в некоторых ситуациях азербайджанцы говорят: ярко светится радуга, а с земли с очарованием смотрят тысячи людей. А мы в таких случаях чаще всего употребляем другую фразу, состоящую из 7 слов. Что это за фраза? Смотри, как делаю я. Видим, смотри, как сделано. А вы как писали, что ли, учительское или как представляешь? Там, сюда. А можно что так взять? Какой контакт? Телефон, номер. Запиши. Сколько? 903. Так как команда уже принесли ответы, итак, зачитываю и отвечаю. В некоторых ситуациях азербайджанцы говорят: ярко светится радуга, а с земли с очарованием смотрят тысячи людей. А мы в таких случаях чаще всего употребляем другую фразу, состоящую из 7 слов. Что это за фраза? Ответ. Каждый охотник сам желает знать 10 лет назад. Правильно, так? Каждая команда знает, как они ответили, поэтому продолжаем. В своей книге воспоминаний он написал, что няня наказывала ему и его сестре: говорите по-английски с папой и мамой. И они говорили по-английски, переведя оборот речи языка в урду, на котором думали и мечтали. Главному герою одной из самых известных его книг тоже пришлось осваивать язык родителей относительно взрослым. А на каком языке этот герой говорил до этого? Итак, повторяю вопрос. В своей книге воспоминаний он написал, что няня наказывала ему и его сестре: говорите по-английски с папой и мамой. И они говорили по-английски, переведя обороты речи языка урду, на котором думали и мечтали. Главному герою одной из самых известных его книг тоже пришлось осваивать язык родителей относительно взрослым. А на каком языке этот герой говорил в кавычках, до этого?
В своей книге «Воспоминания» он написал, что няня наказывала ему и его сестре говорить по-английски с папой и мамой, и они говорили по-английски, переведя обороты речи языка урду, на котором думали и мечтали. Главному герою одной из самых известных его книг тоже пришлось осваивать язык родителей относительно взрослых. А на каком языке этот герой говорил до этого? Ответ – на волчьем. Комментарий. Писатель Киплинг, герой Маугли. Ну, собственно, Киплинг вспоминал, а его книга... Вы все так написали. Жюри уходит на минутное совещание. Сейчас будем думать, что с вами делать. Что с вами делать? Между тремя командами. Итак, вопрос. Внимание, Верби, Туран-Туран, а потом играем до последнего живого игрока. Да?
Уважаемый депутат, смотрите, пожалуйста, ответ. Итак, вопрос зачитываем еще раз. Среди них есть кочевники, жнецы, бульдоги, портные, амазонки и рабовладельцы. Каково их общее название? Правильный ответ – муравьи. Батл продолжается между командой Туран-Туран и Яков Токмак. Вопросов много, может, до утра. Итак, внимание, вопрос. Внимание, вопрос. Уважаемые игроки, для украшения можно носить кольцо на любом пальце. Для указания семейного положения у нас носят кольцо на безымянном пальце правой руки. А для чего кавказские горцы в XIX веке носили массивное серебряное кольцо на большом пальце правой руки? Итак, вопрос. Для украшения можно носить кольцо на любом пальце. Для указания семейного положения у нас носят кольцо на безымянном пальце правой руки. А для чего кавказские горцы в XIX веке носили массивное серебряное кольцо на большом пальце правой руки? Время прошло. Тишина. Итак, мы можем, собственно, учитывая, что обе команды ответили, продолжаем. Для украшения можно носить кольцо на любом пальце. Для указания семейного положения у нас носят кольцо на безымянном пальце правой руки. А для чего кавказские горцы в XIX веке носили массивное серебряное кольцо на большом пальце правой руки? Правильный ответ. Чтобы удобнее было заводить пальцем тугие курки пистолетов. Значит так, команда Туран ответила соседями. Команда Туран была более близка к верному ответу, потому что, во всяком случае, нет, неправильно, конечно, неправильно, я с вами не спорю, но была близка к ответу, так как все-таки подразумевались какие-то военные действия, то есть стрельба. Итак, таким вот более-менее справедливым способом мы можем подвести итоги этой игры. Команде Перклику присуждает за этот длительный раунд 0,7 балла. Команде Туран-Туран присуждает 0,5 балла. В общем, в целом за игру. И вот за этот дополнительный тур я Токмак, но у нас будут еще игры, ребят, мы уверены, что вы себя проявите. Теперь итоги игры в целом. Третье место.
7,5 занимает команда Туран-Туран. Второе место с результатом 7,7 занимает команда Берлин. Организаторами нашей сегодняшней межнациональной тюркской мега-супер-игры занимает команда Тюркмикс. Для начала хочу пригласить на сцену члена такого комитета школы Гагара. Уважаемые участники, просим вас сесть по местам. Мероприятие еще не закончилось. Проявите уважение. Добрый вечер, участники. Спасибо за то, что посетили наше мероприятие. Я хотел бы выразить благодарность Татарскому культурному центру, представителям Андрея Власовича и Бориса Борисовича за предоставленное помещение, а также руководству фонда «Ресурсори», Татарского Александровича, Катюреву Ясу за общественную помощь в организации. Также всем историкам и лингвистам, помогавшим составлять вопросы, Марату, поэту Альбине Абсалямовой, историку Марату Сафарову, журналисту Гузель Хуснетдиновой, художнице Надежде Мысниковой, историку Гульнару Салахитдинову и Наде Рамазановой, всем, кто участвовал в новом комитету, кто помогал организовывать это мероприятие, приглашаем вас заходить на наш сайт, где будут объявлены следующие мероприятия. Вот, собственно, наш сайт, он только недавно создан, он уже наполняется, там есть форум, и вы представляете все эти фотографии сегодняшние следующими хэштегами. Спасибо за внимание. Сейчас будет нам Спасибо, Данила. Итак, всем результат. Да, остальное. Точнее, режим жюри.
На сцену приглашается команда «Туран-Туран» для вручения грамма за третье место. Пожалуйста, вот сюда. Давидова Кузнецова. Мендибай Багинара. Юрий. Бухарбай Филипп. Дерюга Францов. Василий Сахаров. Устаджамилов Датан. И Бабаев Андрей. Спасибо большое, ребята. Аплодисменты еще раз. Хотела сказать, что игру начали с представления команд, и, конечно, это сделано было не просто для поддержания командного духа, а команды, которые должны были наиболее яркими в этом деле, получили дополнительные бонусы, а именно по 0,5 балла получила команда Тулана и команда Головоломки, и 1 балл, скажем так, неоспоримый лидер получила команда Туран-Туран. Так что, ребята, за ваше оригинальное служение. Спасибо. Так, на сцену приглашается команда Берлин. Награждается Шагал Зияр, Сулейман Бородинов, Тарасова Алина, Козылов Салават, Чачаев Султан, Абдулсалим Замандир, Ахмедов Ислам, Райкулова Алтынай, ну что ж, ребята, большое спасибо. Бурные аплодисменты нашим зрителям. А мне досталось почетная роль объявить победителей сегодняшней игры. Итак, на сцену приглашается команда Тюрк Микс. Аплодисменты, они заслужили. Причем мы держали специальные мероприятия, награжденные люди получили, скажем так, определенное удовольствие, как поддержание интриги. Итак, почетной грамотой награждается Мамедбекова Арзу, представительница Азербайджанского народа.
И победители награждаются не только почетными грамотами, но и приятными, так сказать, подарками. Итак, Меджидова Эльвира, представительница Крымско-Татарского народа. Сатыров Заур, представитель Ногайского народа. Это тоже вам. Салахиддинов Рамиль, представитель татарского народа. Отмечу упорство и, скажем так, осведомленность о культуре своего народа. И на самом деле сегодня поняла, что татаро-монгольские игры были. Спасибо. Измайлов Рустам, представитель татарского народа. Николаев Петр, представитель чувашского народа. Неустроева Таисия, представитель якутского народа. И Азамов Илюсбей, представитель узбекского народа. Ну, аплодисменты, уважаемые фотографы, корреспонденты, семьи, фотографируем наших триумфаторов. Спасибо большое. Спасибо всем. Все, спускайтесь. Игроки, пожалуйста, да, внимание, пожалуйста, игроки, которые заняли остальные места, четвертого, дальше будут грамоты. Вот девушка в якутском платье. Пожалуйста, подойдите. Вот девушка в желтом якутском платье. Başkanın vakıdı
башканы